Спасай, Боже, наймя, ай, Спасай Боже, наймя, ай.

Аумиская Боже, наимяваи. Аумиская Боже, наимяваи. Не не ничего, давай ты целую поговори. Нет, надо обговорить. Ты такой шартал. Надо обговорить этот вопрос. Потому что смотри, если то обрядовая часть, что желательно вкусить. И то, как бы, в принципе, вкушение пищи. Но так, Коля, она уже была, то я, как бы, говорил, что давайте уже вкушайте. И быстрее вкушайте. Ну да, так, чтобы уже ее завкушать, чтобы уже потом с ней не мучиться. А как раз получилось, что тогда ты ее не довкушал и сейчас вот мучился. И я считаю, что если мы, допустим, собрались, чтобы читать мантры, то все остальные лишние аспекты раздражения нужно откинуть. И знать, что кроме мантры нет ничего. А то получается, что там то собраться не могут, то там не знаю. Ну вообще, даже сегодня, когда мы шли на место, то каждый в какую-то разную сторону разваливается. Там, одни разговаривают, другие воду пьют, третьи еще что-то делают. Ну, это в наши ряды внесены устройство? данные. Ну, не совсем. Мы так стройно шли, дружно. Ну так. Так вот. что? Переходимо к дальнейшим мантрам і щось розберем. Да ти я решу будемо розбирати? Ну, не знаю. Ну не важко зараз щось слухати тут. Мантрі Я не зацікавлений просторуч. Бо я буду багато прослуховувати, а потім Арій мене буде запитувати і казати, і ми ж все обговорювали. А я не чую. О, -о, -о, -о! Казати, треба бути уважним. А чого? Ти, ти не вчив, не чуєш нічого, бо ти не бачив чого От, І так далі. О, добре, ти закраще мантри. Я зараз буду переказувати всю древню історію. Ну це занадто цікаво, щоб, щоб зараз його присутствують. Або з мікрофоном. Не цікаво. Які державні утворення території, е, які государственные образування території України ти знаєш? які були до Київської Русі? Ах, племена. Ну а що ви знаєте? Ну що, с... Сармати перед Сарматами, ну, перед Сарматською династією, Скітська. Але ні, вони паралельно йшли. Ну, не знаю, Кіміріці, Скіфи, Сармати, Аанський Союз. Не, а, мізинська стоянка. <сум> Ратая. Вот такие какие-то Ну, это даже не державные а утворения, нет, не Ничего, а Трипольска? культура? Ну, Трипольская культура — это современное название Трипольская культура. Государство... Да. А, хорошо. Хорошо знаете все таки Так, то. Так. Хорошо. А что знаете про Иверию? Это Нет. Дело в том, что в древности существовал великий иверийский союз отчасти до а отчасти параллельно с Кемерией существовала Иверия и изначально Иверия она если Кемерия она на всю Евразию то Иверия она на всю Европу и э, с такими эпизодическими заходами за Урал на Кавказ и в Северную Африку. Оттуда, допустим, и многие западноевропейские регионы имеют название как Иберия, Иберийский полуостров и так дальше. И, собственно, Иберия — это и Грузия. Так что есть такое. А какие тысячи? Ну, это где-то пять с половиной. Уже после и же божьи. Отчасти даже во время. И иберийцы, допустим, на территории Испании существовали фактически даже при Римской империи, и их добивали уже э, христиане. А, допустим, что э, ты знаешь про Артура? Артура Рекса? Угу. Чеку? Ну да, да, да. Ну, что он не герой многих романов. А ну, почему я... ты с насмешкой сказал Артура Рекса? Ну, я не знаю, просто, с кого ты имеешь на виду Артура, и поэтому... Ну, а насмешка какая-то за Ну, это не насмешка, просто... А что это? Нет, просто... А что это просто? Ну просто що якби він і відомий як король, а правильно як рекс. І я по Ну не знаю, ну дивне в мене таке відчуття. Ну какое... <реку> да что ты з цим відчуттям сделать. Так а чому? Ну, ну зачем воно какое непонятне? А кому воно заважає? Да... Ну а зачем воно потрібно, Даже если воно нікому не мешає? Ну так, тогда оно никак не шкодит. А мне так... від всего веселее живется. Ну, так это же иллюзия какая-то, веселье какое то яка? Ну а веселье это же иллюзия какая-то. Так все иллюзия. Вот эти знания тоже иллюзорни, потому что эти знания, они про иллюзию. Да нет. Ну так? Нет. Ну як, ні, як там. Просто ні. Ну, просто? А в кінці кінців, ну, типу, там, в духовному світі, вони по суті великого значення не мають. Тому що там яке значення мають в духовному світі Артур Рекс. Хе-хе-хе-хе. Ну серйозно. Ну, серйозно. Всевышний создал материальный мир, Всевышний установил в материальном мире правила и дал те или иные обязанности каждому живому существу. Это не иллюзия. А какая-то вот эта веселость, какое-то удобство сна, э, там, э, когда вместо того, чтобы о ведах думать, я сомневаюсь, что у тебя уже желудок там кричал, что давай туда насыпай твой кашу». Очевидно, это из ума все-таки команда шла. То есть вот это как раз иллюзия, что заниматься тем непонятно чем. А правила, и кстати, знать прошлое, это тоже одно из правил, которое Всевышний установил. Так, Но... я Поэтому волю Всевышнего иллюзией называть нельзя. А грюки по веселости это точно иллюзия, это по, вс... глюк. Ну а чому ти тоді смієшся? Ну і жартуєш теж. Чому ти ну, так принципово не знаходишся в робостані, який тільки сприймає, повідомляє інформацію і виконує певні дії? А ну все-таки ну, свої сраси чакру якось ну, подразнюєш. Подразнюєш. сираса чакру. Где ты там? Ну, не дразню я Сирасу-чакру и все, как бы, знаю добре. Просто, не знаю, вопрос не в том, что там я что-то шучу или не шучу. А вопрос, над чем я шучу и с какой точки зрения если допустим какой-то момент его нужно поднять чтобы э, привлечь к нему больше внимания и детально разобраться, это одно а если там непонятно из-за чего тебе тот артур мешает что он рекс или не рекс то это мне кажется каким-то глюком ну или как есть данные про князя есть же или что Знайомий з даними про князя. Та чого над не насміхався? Та я не насміхався над ним, я його не знаю особливо. Але по тому, що я знаю по якимось там напівказкам і так далі, навпаки, дуже достойна особистість. Ти зачем він насміхався? Я не сміявся над ним. Тобто ну, я сміявся я... скоріше над обставинами. Пов'язаними з його титулом в сучасній сучасному суспільі. Хорошо, а що обстоятельствами? Собі... Я недавно дізнався взагалі, що Рекс це може бути не тільки собака там, або цей як він там динозавр, а це древнє слово, яке там означає князь і так далі. Тому. І мені не знаю просто ну. Ну, я, я не ты знаю, не до конца пояснить. если воспринимать, что Рекс это собака, от какого-то там тупого фильма, то это идиотизм, потому что этот тупой фильм, сколько он там, там не знаю, 20 лет или сколько ему лет? Ну, ясно, А, допустим, снова, почему, допустим, тиранозавр Рурексом называется? Это же не потому, что он в честь собаки назван. А потому что это царский тиранозавр, который там главный среди них, который там доминирующий. Так Поэтому даже в этом это нужно разбираться в суть, как с тем же три Тригранусом. Если ты разобрал, что такое гранус, то ты бы понял, что это три гранус, то есть три солнца, так и этот Рекс. Ну да, там есть Рекс, то есть царь динозавров. А есть... К примеру, это как титул. Все историки знают э, таких э, царей, как Германарекс, Элдорекс там, и, и целая куча еще и других всяких. И что? И, и Артурекс вполне э, вписывается в эту последовательность. И что здесь смешного? Просто шо, смешно? Просто что смешно, что, не знаю, ты историю не учил. Ну можливо, я над цим посміявся. Я ж кажу, мені важко докупатися до причини. Ну ні в якому разі не подумай, що я там сміявся над Артуром Рексу. Ніяких причин для насмішок, ну навіть з тих відомостей, які я маю про нього, я якби ну, не маю. Це взагалі мені навіть не особливо мішає. Якби було б за що над ним сміятися, то я навіть готовий допомогти. Вопрос в том, что если есть за что, то да, тогда -то давай его там засмеять до основания. Ну а если там непонятно, зачем, непонятно, зачем, то зачем оно надо? Так я же не над ним, я же еще раз поясню еще. <связываю> вот ну вот я же говорю, что если непонятно, зачем, непонятно, над чем, непонятно кто, когда, то зачем оно надо? Чтобы паразитов кормить. Энергетически слава Божия на Аум, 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 слава Божия на имя ну что с тобой такое? А что, что, я не еще. что? Я говорю, ну что, нигде тебе не попадалось, кто автор романа или что? А, да не знаю, а где могло попадаться? А, ну где, в книгах по индейской мифологии? Да ну... В моих поп... текстах? И что а, я... попыт... попадалось? Причем я, я даже помню, помню несколько да. раз я тебе говорил, кто Автора? Автор. Да. Ну, ну, это же не... Не в я... Правильно. Mm -hmm. В Ясуде вы не <sighs> Ну... Ну... Ну скажите, ну... что не мучите нас. Ну, в Ясуде не существует. В <laughs> ясуде. Ну, <laughs> где <губ> вы там и кофе? Веселье, то есть я вот начал задумываться над этимологией слова веселье. Мне кажется, что здесь что-то связано с повешением. Корень. Ну нет. Там ви, а тут ви. Не. Ну да? Висеть. Тут висеть, а не весить. тоже. С, с весной спар... больше связано, да. наверное. Не уверен. Современное веселье, оно как раз лучше свесельца. с веселье. С веселье. Да нет, давай уже к веселице. Ну а. там тоже ви, а не веселится. А Что ты целый С вас Не, не с Потому что если с то там будет осознанность. А так. Как будто осознанность. Ну ладно. Ну ладно. Так вот, получается, что в Ясудевы не может существовать в природе. А кто может? Есть в Ясадева. Да. Yes. И есть Васудева. Это совершенно разные слова. Ну это знаю, что разные есть. Васадева. Васа нет. Васадева васудева. и Васудева и Вьясадева. Да. В и Васудева. Да. А кто же написал? Так, так никто из них. Ну да, кстати. Вот, в проблема. Нет, не проблема, а даже очень хорошо. Ну хоть я, можно сказать, что в ведешь мире, вас у дева написал. Я, конечно, часть всего. Да нет, он ее заредактировал, за И на его время она уже считалась древней. Однако... Не знаю, как же, что мозги найти. Ну хорошо, я тебе, допустим, говорил, что он одну жизнь праведный, одну жизнь грешный. А, я проехала. Помнишь? Ну, в Потом святым. Ну да. Ні, Не, метеодатор вам не надо. А чому не надо? Мені тоже не. треба звонить. Ні, ну я вас потом замолчу. Спочатку до тебя. Так вот. Що? Вспоминаешь, чи Що, Що, ну був хтось такий, хто там скакав, то в дуже праведне, то в как дуже... Його звали? Що? Как Що? Як його ім'я? имя? Потому что я питала в десять А если бы ты э, задался целью гипотетически реконструировать по имеющимся материалам, как его звал? Брихаспати. Так, э, где Ла -ла. И, куда вырвать, где ведерка Брихаспати, он э, не был автором вообще никаких текстов. И Брихаспати, э, он э, как бы, если Велмак, он то одну уже некачественный бандит, а другую уже некачественный праведник, то брихас он одновременно такой вот бандит идеологический бандит скорее. Так у него такой принцип брихас плац. Ну отец лжи, деле. Ну так брихас. Ну пока пусть с ним, однако. Велмак. Велмак авто. И кто у него жил в монастыре, из участников Рамаяна? Как вы думаете? Mm -hmm. Ну, кто из Пандавива вовсе, Фе! Какие пандавы, каурави? А, это Рамайна, а то Махабхар. Велмак. Mm -hmm. Ну, кто? Может, цей Может, Хануман, может? Хануман. Uh -huh. Почему? Да я не знаю, я не читал романе. Надо читать. Постоянно. Mm -hmm. А коли ж Бог это учитель, что роман начитать постоянно? Ну, почему? Можно довременно изучать. Ну да, и і молыквы, и і... нам кураев. Развиваться <крухи мишлення> круги мышления разные. <крухи> <крухи> ну что делать? Это же одночасно читать и... А чего бы нет? Ну и, к примеру, можно глазами читать а шабушами романы изучать. Это шутка с Еще выучить моб для сверхуходимых и читать так. Пальцы. Слухать книжку, читать очень боишься и пальцем... Нет, пальцы нужны для того, чтобы... Четко перебирать. Перебирать четко, перебирать листы книг, допустим, крыску нажимать и так дальше. Ну, добре, проформутувать якось так по в запаху смаку А Это уже будет грязь, которая не Поэтому лучше всего настроиться, чтобы, допустим, несколько видеозаписей, там или аудиозаписей слушать сразу и в это время читать. Кого слушать? Ну слушай, допустим, аудиозапись по Ромаині, к примеру. А ну, це, це не якісно. Почему? Це не дуже русинцю лау. Ты навіщо? Ну, навіщо так сильно. Щоб быстрее звучить. А навіщо швидше? Ну снова ты возвращаешься к люпу, что зачем быстро? Потому что когда ты помрешь, пока все это изучишь. Ну, ничего себе життя потрачу. Потрачу два життя. Это идиотизм. Мы должны ценить нашу жизнь, потому что непонятно, кто Не куда пойдет после этой жизни. Не факт, що я так добре запам'ятаю, коли буду і слухати щось, і читати, і потім мені це по-другому ну та якщо мені так треба буде три рази це прочитати, щоб щось запам'ятати, то так мені треба буде шість або вісім, бо я буду паралельно кусок того, кусок того, і в мене в мене буде одне в інше кліпаці і ну, не знаю. Це не з таким розсужденням согласен. Однак виходом із нього считаю, сліду И чтобы отказываться от многоохранного осмысления, чтобы наоборот качественно свой мозг так распределить, чтобы одна часть восприятия воспринимала качественно, допустим, написанную информацию, другая часть, чтобы воспринимала один голос, или, допустим, с одной стороны комнаты, если поставить... Я, я поняття не маю, як це робити. Можливо, ти якось ну, відчуваєш чи бачиш ці частини мозку, які можна кудись там розподіляти. Для мене мозок, ну, як, як великий кусок м'яса і, і все. І, і увагу, яку я можу кудись направляти там. і... — ти не ковіряєшся там. — Ну, а я, я не виявляю собі, як це можна робити. Мені просто не виявляюся. то ковыряться, ну какие-то, ну, ну, ну честно говоря, речи какие-то вещи. Нет, знаю, я, о... ковыряться я не имею в виду, чтобы там вилкой я, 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 я имею в виду, чтобы думать, к примеру, э, как сказать, вот для обычного человека балет, там, кажется тоже чем-то невероятным. Или, к примеру, есть те, кто изучает э, разные боевые искусства, и они там изучают кучу стоек, кучу разных комбинаций. И кажется, что когда они встретились, они не просто махают руками, а на самом деле они воспроизводят последовательности, которые они до этого изучили. И настолько тело, то есть руки, ноги, мышцы синхронизированы с мозгом, что они все это могут делать. Так же Ну а А акробаты, к примеру, которые могут не знаю на мизинце ходить на одном мизинце ноги прыгать там к примеру mm -hmm. или что-то такое я разумею таких прикладов можно много найти, а вот конкретно с я ну а как они начинают они начинают двигаться в том или ином направлении так и тут если ты начнешь двигаться в направлении того чтобы разделить восприятие. Так что, какие пункты? Не понимаю. Ну, то есть, что значит разделить восприятие? Там так, поднять руку, а тут разделить восприятие, это я, я не понимаю. Ну, я не понимаю, не понимаю, как это разделить восприятие. Там не просто поднять руку, там тоже изучать и много чего делать. А, ну, здесь как? Здесь экспериментировать и... І... Просто культивировать то, что нужно, допустим, как вариант. И постепенно отслеживать, что мешает. И это убирать и культивировать то, что не мешает. Ты же не экспериментировал на эту тему вообще, я уверен. Так и я не являюсь я. Я не разумею. Ну как, берешь, включаешь с одной стороны комнаты одну запись, с другой стороны другую запись. И посредине комнаты сидишь и читаешь. Ведь тебе же не составляет труда определить, когда говорю я, когда говорит Митродата, к примеру. То есть, и даже сейчас ты как бы разделяешь восприятие, что ты можешь слышать ее голос, но и слышать мой голос, также. Но так, же. Вот так же параллельно слушать. Ну так, но когда вы будете разум говорить, я не буду воспринимать нормально течь. Ну, к сожалению, да. Поэтому надо экспериментировать. Это не что-то такое невероятное.